права и свободы туркменских граждан. Диана Серебряник, прошу вас, у вас 3 минуты. Спасибо. Я начну с дискриминации в том, что касается участия в деятельности правительства и внешнего вида. Статья 16 закона Туркменистана гарантирует женщинам право участвовать в деятельности правительства, однако реальность иная. Туркменские женщины занимают некоторые руководящие должности, но часто они носят символический характер. У них нет никаких реальных полномочий принятия решения. Несмотря на то, что омбудсмен Туркменистана женщина, она никогда не посещала исправительное женское учреждение, не поднимала вопрос проблем осужденных женщин. Кроме того, ограничения в отношении внешнего вида были навязаны женщинам, которые работают в бюджетных организациях. От них требуется соблюдать четкий дресс-код, носить только национальную одежду, покрывать голову шарфами и под платьями носить балаки, национальные туркменские брюки. Далее, дискриминация на основе национальности. Статья 3 закона Туркменистана направлена на обеспечение равных прав женщин вне зависимости от национальности. Однако на практике туркменские женщины сталкиваются с существенной дискриминацией. Это очевидно, потому что практически отсутствуют туркменские женщины на руководящих должностях в бюджетных организациях. Такие системные виды дискриминации подсвечивают проблемы, с которыми сталкиваются женщины из меньшинств. Дискриминация в коррекционных учреждениях. В коррекционных учреждениях Туркменистана женщины-заключенные сталкиваются с преследованиями. Часто их принуждают вступать в сексуальные отношения с руководителями и сотрудниками колоний. Кроме этой эксплуатации, часто у них нет доступа к медицинской помощи. Они подвергаются пыткам со стороны сотрудников тюрем и живут в ужасных условиях. Не хватает воды. Только 1,5 литра воды предоставляется в день на все потребности заключенной женщины. Вода часто очень плохого качества, содержит песок. Государство не предоставляет женщинам средства личной гигиены во время менструации, а также обезболивающие. При поступлении в тюрьму они вынуждены раздеваться перед сотрудниками-мужчинами. Во время пандемии COVID-19 ситуация существенно ухудшилась из-за полного отсутствия лечения кислорода. В результате многие заключенные женщины погибли. Если у них развивались такие симптомы, как кашель, они изолировались в отдельных бараках без надлежащей медицинской помощи, что привело к высокой смертности. Далее, сексуальное насилие и принуждение к сожительству. Данное явление особенно распространено в системе здравоохранения. Это большая проблема. Кураторы из Министерства национальной безопасности, которые назначаются в каждое бюджетное учреждение, часто вовлечены в эти случаи. Кроме того, мы наблюдаем увеличение числа случаев сексуального насилия в отношении девочек, которые часто совершаются близкими родственниками президента Туркменистана. Это указывает на укорененную проблему злоупотребления, отсутствия подотчетности в высших эшелонах власти. Преследование женщин, которые работают с правозащитными организациями. Женщины, которые осмеливаются представлять информацию о нарушениях прав женщин в Туркменистане, сталкиваются с существенными последствиями со стороны властей внутри страны и за пределами границ Туркменистана. В Туркменистане они подвергаются допросам, им угрожают лишением свободы и утратой родительских прав. В некоторых случаях эти женщины страдают от физических нападений, в том числе их сбивает машина или избивают соседи. Например, в Туркменабате молодая девушка нуждалась в госпитализации и длительной реабилитации после того, как на нее напали несовершеннолетние из-за того, что ее бабушка сотрудничала с правозащитными организациями. Антисемитизм. Женщины еврейского происхождения в Туркменистане сталкиваются с преследованием. Adam diyordu, aklına neydi, aklına neydi.